Всем привет, друзья! У нас в Украине была эпидемия кори. Во время зимних каникул мы должны были поставить обязательно прививочку. И вот мы пошли в нашу поликлинику, которая после ремонта. Смотрите сами. Это современная, суперская. Вот спасибо огромное всем, кто решил сделать мне ремонт. Сюда приятно приходить. Вот это парковочка для колясок. Вот так выглядит. Вот. Идем в поликлинику, да? Ставить прививочку от кори. Да? Да? Смотри, какой пеленатор. Класс. А ну-ка. Мягенький, класс. С матрасиком. А ну идем посмотрим этого бегемотика. А ну-ка. А здесь, смотрите, какие ромашки. Класс. Да, деток пеленать. Круто. Ну, а глаза у нее, конечно, вообще. Супер. Мы остались маленькими, когда мы туда видели, спали. Да. И купили эту. Там спали. Ну как? Класс? Красиво сделали? Мам, если А какая елочка, смотрите. собачками. Они все собачки. Да, еще большой красный. Да. Вот еще зеленый. Ма, есть зеленый. Температура. Мам, есть зеленый. Ага. Ага. Это тот случай, когда все изменилось в лучшую сторону. Побольше бы таких прекрасных, замечательных ремонтов для детей, для людей. Всем пока! Всего хорошего! До встречи!